И Европа, она, в принципе, уже не скрывает, что не просто является вовлеченной стороной конфликта, она главный интересант. Своих не бросаем, своих бережем и так далее. Это путь, который ведет к революции. Включая зарплату в 205 тысяч рублей, которая была прописана в данном контракте, но по факту я получил 40 тысяч рублей, то не ежемесячно. Людей здесь не останется вообще. И что вы с этой территорией будете делать? Пригрело солнышко, все расставило под обшивкой. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Сьогодні ми дізнаємось, що виявляється в нас геть інші вороги, які стравлюють нас з Російською Федерацією. Спойлер, тепер це не сполучені Штати Америки. Але для того, аби дізнатися деталі, лишайтеся із нами. Не забувайте лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф і, звісно, коментуйте, почути і побачити. Отже, на пропагандистському ток-шоу стверджують, що ні. Ні, це більше в Україні на конфлікт Росії з Америкою, як нас і своїх вже переконували понад три роки. Тепер головні інтересанти, як вони кажуть, цієї війни це європейці одвічні вороги Російської Федерації. Цікаво, чи були вони такими самими одвічними ворогами? Від час Другої світової війни чи були вони ворогами, коли Російська Федерація продавала усьому світові свій газ і посадила всіх на газову голку? Чи тільки зараз, коли більше не можна називати Сполучені Штати Америки головними ворогами, треба на когось? Перекинутись реальна війна, як стверджують пропагандисти між Європою і Росією. Ну, Україна, це просто територія, і ця війна відбувається просто зараз. Шкода, шкода, що тільки європейські міста не знаходяться під бомбардуванням, а європейські війська не втрачають так своїх військових, як це відбувається з російською армією. Тим не менше, пропагандисти стверджують, що Європа створює умови для того, щоб ввести війська до України. Зачекайте, я остаточно запуталась. Так если война продолжается, а они только-только через три года собираются вести свои войска, то что это за война? Это что, как тантричный секс, так и тантричная война? Они там находятся, причем не только в формате специалистов, в формате сотрудников спецслужб. Складывается впечатление, что сейчас происходит этап планирования, плани... планирования захода контингента, не знаю... Количество этого контингента... То есть не решают, заходить или не заходить, а решают, решают, как заходить. Они создают условия, при котором после политического решения, например, условного Трампа, они уже будут не просто готовы это сделать на словах, а действительно поместить туда и контингент, и, соответственно, тыл, провизии и все остальное. То есть, если честно, это говорит о возможном повышении эскалации, то есть уровень эскалации к лету может значительно повыситься. И Европа, она в принципе уже не скрывает, что не просто является вовлеченной стороной конфликта, она главный интересант. Вот эта военная составляющая сейчас, которая раньше, естественно, в первую очередь ложилась на Соединенные Штаты Америки, перекладывается на Европу. И европейцы – это наши враги, я не могу сказать, нужно отдать им должное, это наши враги, никого должного мы им отдавать не будем. Но вместе с тем мы видим, что они планомерно выстраивают ситуацию, при которой Реальный конфликт между Европой и Россией на территории Украины уже пройдет сейчас. Не через прокси, не через каких-то добровольцев, контингентов и разведчиков, Напрямую. а непосредственно войска. Он не будет пытаться его преодолеть, он будет пытаться его не замечать. И на самом деле то, что сейчас происходит, говорит о том, что Трамп, учитывая. Торговую войну, которую он объявил всему миру, учитывая его попытки, скажем так, реанимировать образ Америки, которая руководствуется национальными интересами, а не какими-то там демократическими ценностями, говорит о том, что он действительно видит цель и идет к ней. Потому что если он будет пытаться, как в прошлый свой президентский срок, оборачиваться, сверять часы, пытаться договориться, замириться, у него ничего не получится. С другой стороны, то, что он делает, давайте прямо скажем, ну пока что очень далеко от реализации. Мы слышали его масштабнейшие заявления и про Панаму, и про Гренландию, и про что только. Он не говорил пока что. У него получилось с пошлинами, но давайте посмотрим, как они будут работать. Люди, в том числе, которые вышли э, под знаменами демократической партии всевозможных соросских организаций, говорят примерно следующее: это отразится на нашем уровне жизни. И кстати. Тот же Трамп это признает. Он говорит, что сейчас та торговая война, которая объявлена, она вам придется затянуть пояса, дорогие американские граждане. И последний момент. Очень коротко, с вашим позволением, по предыдущей части по поводу России. Слушайте, Трамп как раз смешивает политику экономики. Знаете, почему он не вел, есть, не вел эти тарифы? Потому что у нас смехотворный торговый оборот. Немногим не больше Но... 400 миллионов. И внимание, из этих 400, 400 миллионов... 4,5 миллиарда. Нет, как раз 400 миллионов. И в этом смысле за последнее время 350 приходится на экспорт российского титана, алюминия... То, что им надо? А он боится выстрелить себе в ноги, потому что Россия для него, с точки зрения ценности и ресурсности, намного больше, чем Америка mm -hmm. для нас. Поэтому он пытается сказать, смотрите, я вам даю поблажку, я не вожу тарифы, это мое хорошее отношение, но это не более, чем бизнес-манипуляция. Мощнейший идеологический удар по глобалистским структурам. Это да. Ордер вот этого международного уголовного суда смехотворный, между прочим действует в отношении Нетаньяху на территории стран, которые подписали этот статут, Венгрия в этот список входит. И Орбан демонстративно сказал, да, Нетаньяху приедет, Никто его задерживать не будет. То есть поэтому Нетаньяху Чихан... специально Конечно. полетел через него? Это очень важно. Это в сторону МУС. И Трамп ненавидит эти мусора. глобалистские структуры. И Нетаньяху ненавидит эти глобалистские структуры. И они показывают контуры нового мира. Здоровые силы, протрамповские силы, не здоровые в контексте нас, да? а протрамповские силы в Европе это Орбан, на Ближнем Востоке ставка на Нетаньяху, а всем остальным глобалистам мы скажем, куда дальше идти. И заметьте. Именно в этот момент активизировались попытки внутри Соединенных Штатов Америки надавить на Трампа, что, мол, смотрите, мы еще есть как сила, мы попытаемся сделать все, чтобы твое президентство не казалось прекрасным. І, здається, дехто із російських пропагандистів мріє про концтабори, трійки, НКВД і про розправу із над усіма, хто не згоден із сьогоднішнім режимом. Річ в тім, що пропагандисти стверджують, що у винного злочинця Путіна є два шляхи розвитку ситуації: перший Стати як Сталін, господи, прости, друге це стати як Брежнєв. Ну у тому сенсі, що треба громити, нищити ворогів, корупціонерів, западників, всіх тих, хто нині посідає у найвищих ешелонах влади. Або другий шлях це їх прикривати і накидати. О, цікаво. До речі, саме так і відбувається, адже найближче оточення видому злочинця Путіна. и розкрадає всю Російську Федерацію. Хоча пропагандисты и стверджують, що шлях Брежнева, він веде до революції і розвалу. У Владимира Владимировича сейчас есть два пути с точки зрения внутренней политики. Путь первый – это путь Ивана Грозного, Петра Великого, Сталина на великую державу. И этот путь предполагает громить воров, коррупционеров, мошенников, либера, западников, ну, врагов России, агентов влияния в высших эшелонах власти. И это является основой обеспечения дееспособности государства. Беспощадно. Вот это вот сталинский путь. А второй путь – это путь Николая II, путь Брежнева. Своих не бросай, своих Бережов и так далее. Это путь, который Ведет к революции или к развалу Советского Союза. И здесь моя позиция очень простая: я не призываю ни к революции, я революцию не хочу. Я катерический противник революции, но я должен зафиксировать. Я выступаю в роли вон, того прохожего, который говорит человеку, стоящему под балконом, на котором мастера кладут кирпич. Отойдите в сторону, на вас кирпич может упасть. Это не значит, что я собираюсь бросить кирпич ему на голову. Я просто предупреждаю: есть две пути сейчас. Вот другого варианта -то у него нет посерединке, Владимир Владимирович. Чи є справедливість на Росії? Звісно, є. Знаєте, як виглядає ця справедливість? Це коли ми до когось дотягнутися не можемо, ну поквитатися із нашими ворогами, окупантами, хто сіяв війну, розруху і страждання. Але його розплата все одно знаходить вдома. Поранений СВОшник переповідає свою душевну історію про те, як він обурюється, що має бігати по структурам і випрошувати, вимолювати нібито чесно зароблені гроші. Поки діяв контракт, зарплата російського воєнного окупанта складала 200 тисяч рублів, як і обіцяли, але платили 40, і то не кожен місяць. Тобто досі заманюють росіян великими контрактами і великими виплатами вже навіть в мільйони. Але якщо немає 200 тисяч, то про які мільйони може йти мова? Ветеранські пільги йому не надають, не надають ветеранські документи. Тож виходить, що в самій Російській Федерації йому ще раз і ще раз нагадують, що він просто сміття. Защаюсь к вам, учасник СВО 114 свого сто 11-го полка шторм зет. воинской части 42038, Южный округ народной милиции ДНР. Скажите, пожалуйста, почему я, как участник СВУ, имеющий ранение, должен бегать по всем структурам, обивая пороги, выпрашивать свои положенные выплаты? Контракт мой, мной был заключен 1 февраля 2023 года. 18 августа 2023 года я приехал домой. За все это время были нарушены все условия контракта, включая зарплату в 205 тысяч рублей, которая была прописана в данном контракте, но по факту я получил 40 тысяч рублей, то не ежемесячно. Также не могу получить ветеранское удостоверение, никакие документы. Мне отсюда поступают отказы на какие-либо обращения, жалобы и так далее. Меня зовут Дулягин Юрий Васильевич. У ростове на дону когда мы приехали в Ростов-на-Дону, нам в самолетах выдали контракт. Мы его подписали В Контракті було чітко указано зарплату двісті п'ять тисяч рублі, виплата пораненню 3 мільйона рублей. Справедливість наздоганяє і зрадників на тимчасово окупованих територіях. Я все думала: слухайте, а як так люди, які звикли досить непогано жити на Донбасі, гарно заробляти, жити в процвітаючому європейському місті через 11 років окупації, змирилася із цією розрухою. Адже виявляється ні, далеко не всі змирилися, і є навіть ті, хто записують свої звернення. Вони звертаються до московських кураторів, які рулять Донбасом. Нагадаю, що Путін приходив на Донбас не для того, щоб зробити його повноцінною частиною Росії, просвітаючим регіоном. Ні, він хотів забрати звідти все ціни, ну і зробити таку собі ракову пухлину для України, щоб в нас були регіони із особливим статусом, які будуть впливати на майбутнє політичне і не тільки всієї країни, ну а вийшла. Вийшла повномасштабна війна. Так, от місцевий мешканець питає: для чого ж вони приходили на Донбас? А й справді для чого люди виявляються, сподівалися, що буде краще? Хм, ну то що, вас кинули, вас обманули? А прийшли і кузбас закрили. Зробили мізерні зарплати не такі, як при злочині українській владі, яка переслідувала російськомовних. Місцевий припускає, що все це робиться для того, щоб люди просто покинули цей регіон, поїхали. Зараз каже Донбас в лайні. Воу-воу-воу, -во, нічого собі. А ще каже, що краще б вони в 2014 році відкрито сказали: Ребята, ви нікому не нужні. Ці слова треба, щоб почули скрізь. скрізь, де люди думають, що вони частина Росії хочуть бути із нею. Росіяни завжди кинуть. Хотелось бы обратиться именно к Москве, к московским кураторам, которые сейчас рубят Донбассом. Вы приходили на Донбасс. Для чего? Люди надеялись, что вы придете и наладится здесь жизнь. Вам нужно было просто-напросто в 2014 году в открытую сказать, ребята, нахер вы нам не нужны. У нас есть кузбасс, поэтому придя к вам, мы закроем все шахты. Мы сделаем мизерные зарплаты, высокие цены, чтобы вы уехали оттуда. И все. Сейчас Донбасс плавает в дерьме, сидит без воды. Цены сумасшедшие. Люди действительно поуезжали, кто в Украину, кто в Россию. И сюда они не вернутся больше. Сколько бы сейчас денег сюда не вкладывали, не строили. Стадионы, бассейны. Для кого? Нет людей. И не будет, чтобы обслуживать такой регион. Даже коммунальщиков вы представляете, сколько нужно. Ну и смысл. Сегодня вы это сделали. Завтра обслуживать это некому. Нет людей. На предприятии не хватает людей. Люди сюда не поедут. Единственный способ, который остался, чтобы людей сюда замыть, это высокие зарплаты. Вы же наоборот сделали их очень низкими и с высокими ценами, которые выше, чем в Москве за счет чего вы собираетесь? Зачем вам нужен этот сейчас регион, если он будет становиться все депрессивнее и депрессивнее? В итоге вы не добьетесь ничего. Точнее добьетесь того, что людей здесь не останется вообще. И что вы с этой территорией будете делать? Задумайтесь наконец-то. Вы поставили руководить республикой кого? Вам не нравился Захарченко, который приезжал с вами ругаться за нас. Не зря мы его бати называли. Вы поставили послушную куклу. И что теперь? Что теперь уезжают и будут люди уезжать? Вы опомнитесь, но будет поздно. С такой зарплатой, как здесь сейчас, будущие пенсионеры обречены просто на социалку. То есть просто нищенствовать. Вот и все. Это все, к чему сейчас все это ведет. К 30 тысячам зарплаты и к социалке пенсионерам. Может, пора все-таки навести здесь порядок, взяться, пока еще, может быть, не поздно. Ну і після того, як відновилися стосунки і спілкування американців із росіянами, росіяни мріють, що нарешті зможуть скасувати і забрати з них санкції. Ну, не можуть вони використовувати неякісне, китайське, північно-корейське і іранське, хочуть західне, європейське, класне. Ось огляд на китайський автопром, який привозять в Росію. Ні, не так, який завалив усі російські ринки. І майже ніякої альтернативи там немає. Тож сніг розтанув. Ну і все потекло в салон. З криші в салон прям реально течуть цілі ріки. Коротко китайському автопромі. Пригріло солнышко, все розтайло під обшивкою. І от така фігня. Не забувайте ставити лайк цьому випуску. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф. Коментуйте, почути і побачене, і звісно, бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі.